Я народилась в войну. Мне было сколько? Полтора месяца, два месяца. И эваку... я под Киевом родилась. И вот двухмесячная я в эвакуации. Вдумали колись что может это повториться война в вашем жизни? Да, да я до сих пор этого не осознаю. Потому что это невозможно понять, как в наше время... Да чтоб ты хорошо жила, Ларка! Ну, сказала я тебе. Может, у них бабахало, но не потом перезвоню. В Киеве. Я не могу до, до сих пор осознать. В первые дни я вообще не верила, что это реально. Но я и сейчас. Оно вот здесь вот, все у нас летит, и все. А я не могу понять, что... Ну как? Она моя поддержка и опора, старушечка моя. Чего-то я стала такая... Я вообще девушка крепкая. Могу начать плакать, когда услышу гимн. Правда, но когда поют красиво, знаете, есть там записи. Наткнулась, все, у меня слезы. Слышите? Это, ну, как, как говорится, это и стены помогают. Ну, и потом, ну, не, нельзя сказать, что я вот к каким-то вещам прикипела. А прикипела вот, ну, к такому условному месту, которое... В которого я вложила ну, все свои там мысли. Здесь все это происходило, все делалось здесь. Это, ну, то есть практически вся моя сознательная жизнь здесь прошла после института. Вот, вот именно вот в этой комнате. На чурбину никак не хочу, я здесь дождусь. Когда мы можем выйти, вдохнуть и спокойно голову поднимать в небо. Что я я же не одна, я же тьма народу. Я все время делаю. Я все время, у меня уже некуда ставить работать. Ну, стоит под кульком, затея очередная. Такое непонятно кто будет. Пока это... Только мне одно известно, кто это. Это не важно, что оно никуда и никому может и ничего, но я не могу не работать, и, иначе, понимаете, вот когда есть большие промежутки, когда я не работаю, у меня такое ощущение, что там пол мозга уже усохло. Одна знакомая увидела, что выставленные клетки э, стоят, ну, естественно загаженные без воды, без еды, что-то там чверенькая. А правда, вот где маленький, моя, моя, моя маленькая птичка, ее товарищ уже и, и помер там был. Слава Богу, мне его не принесли. Умершего. Вот, она принесла, говорит, вот не знаю, вот, ты, наверное, знаешь, вот смотри, вот выброшенные птички. Давай еще. Даже я, когда кончится, я пойду вот эти вокруг дворы убирать. Ну, мусор-то как-то относительно возит, но все равно везде, все уже загажено. Вот вокруг себя уберу. Да.